Под протяжный вокал кочевых сказителей и звуки домры мы выезжаем в бесконечную калмыцкую степь. Прокатимся верхом и зайдем в гости в юрту. Там уже, кстати, настаивают густой калмыцкий чай, и местные готовят что-то, что даже пробовать страшно. Друзья, доброе утро! Здравствуйте, братцы! Любите рано вставать? Вот и мы тоже не очень. Но ради этого стоило. Не каждый день увидишь рассвет в степи. Посмотрите сами, какая красота вокруг. Да. Не зря будильник ставил. Сегодня нас ждет насыщенный день. Долина курганов, река Ишкуль и много интересного. Братцы, утро в Калмыкии начинается не с кофе. Точно. Оно начинается с чая. И не простого, а, конечно же, с калмыцкого. Этот чай отличается от того, который мы пьем вместе с вами. Примерно как степь от города. Джомба, так он здесь называется. И это, скорее всего, не напиток, а еда. Потому что прессованные листья чая, заварив кипятком, добавляют соль, сахар, молоко и, самое главное, сливочное масло. Вкусно! Напиток и правда с очень своеобразным вкусом. Ну, а с другой стороны, как бы вы хотели, вы ночью в степи, холодно, нужно и покушать, и согреться. Кстати, в Калмыкии сначала поели чаем, а уж после этого накрывали и приглашали к столу. Друзья, по городу погуляли, предлагаю отправиться в настоящую степь. Прокатимся. Именно. Конечно, по степи принято кататься на лошадях, но у нас свои железные кони. И, кстати, добавлю, отлично готовы к степным бездорожьям. Если у вас вынесен радиатор, то никакие травы-муравы вам не страшны. А иначе радиатор забивается и все, перегрев. Что скажешь по подвеске? У наших аодусов стоит модифицированная подвеска, которая очень хорошо отрабатывает все неровности степи. Сейчас поедем и еще раз в этом сами убедимся. Издалека кажется, что степь – это плоская равнина. На самом деле все далеко не так. Она полна рытвин, она полна преград. Не каждой технике по зубам. Но у нас таких проблем нет. Ну что, техника себя в степи показала прилично. Предлагаю прохватить по песочку. Песчаный карьер? 2 человека. И степь, и песок. Аодос показали себя великолепно. Хоть и бренд молодой, братцы, а техника надежная. Аодос.
Друзья, по калмыцкой степи можно проехать сотни километров и не встретить ни одного дерева. Собственно, на то она и степь. Но словно оазис среди пустыни, здесь стоит одинокий тополь, великан. Когда-то его высота составляла 37 метров, но 3 года назад в него попала молния, и вот левая часть у него погибла. Стал он сейчас чуть-чуть меньше, но я думаю, метров около 15-20. Есть, кстати, как минимум две версии появления этого чуда здесь, в этой степи. Одни считают, что его посадил монах после возвращения С Тибета. с Тибета. А кто-то говорит, что это дело рук местного лесника. В общем, выбирайте сами, но от этого это место хуже не становится. На самом деле это совсем не важно. Это дерево стало для местных настоящей достопримечательностью. Приезжайте и убедитесь сами. По краю, братцы, Калмыкия. Друзья, степь сегодня рушит все наши стереотипы. Говорите, нет деревьев? Вот оно, есть. Даже одно, зато какое. А еще говорят, что в степи сухо, а мы стоим на берегу озера. Озеро, кстати, соленое, большое и очень красивое. Имеет очень странное название Маныч-Гудила. Ну, Маныч, понятное дело, с тюркского переводится как «горький», а Гудила, может быть, потому что здесь очень часто гудят ветра. Скажу тебе, в стародавние времена многие считали, что этот гул является происком духов. Но мы-то знаем, что это не так. Хотя, как знать. А еще есть версия, что Гудила – это потому, что туристы приезжают сюда погудеть. Но мы никого не встретили, да и сейчас степь, так сказать, к такому не располагает. Здесь скорее про умиротворение, что ли, созерцание бесконечных просторов и пеликанов над зеркальной гладью воды. А еще тюльпаны. Вот если бы мы приехали чуть раньше, попали бы в самый пик их цветения. Бывает, в апреле вся степь, которая обычно буднично-серая, сияет от разноцветия лепестков. Очень необычное зрелище. Но сейчас вы можете видеть, что тоже цветов здесь много. А сейчас мы едем на горящий источник. И в случае с Калмыкией это никакая не метафора. Стоит поднести к роднику спичку, и он вспыхнет. Вот так здесь уживаются две противоположные стихии, и происходит то, что вроде бы не может быть. Научное объяснение этому, конечно, есть, но давайте не будем душнить, а просто посмотрим на это удивительное природное явление. Розовые озера встречаются по всему миру. Ну вот, например, в Австралии и в Африке. Но мы никогда не думали, что увидим такое именно в Калмыкии. Меклетинское озеро действительно розовое и очень соленое. В жаркую погоду оно пересыхает. А в периоды, когда вода все-таки есть, выжить в этом растворе не может почти никто. Ну, никто, кроме микроскопических ракообразных. Артемия салина. Кстати, именно они придают озеру и соли характерный розовый цвет. Соль, кстати, считается лечебной, но если оздоровительные процедуры не планируете, просто точно стоит приехать ради необычных видов. На верблюдах я вчера катался, из лука я стрелял.
То есть себя я поборол, да? Мне осталось только на конях покататься, стать настоящим, батыром. стать настоящим там, Батырхан Журавель. монголом, там, да, не знаю, там, калмыком. Давай про коней, потому что на конях мы в Калмыкии не катались. В Астрахани видели, а в Калмыкии вот как-то не довелось нам еще поучаствовать в каких-то лошадиных тусовках. Любовь к лошадям, хочу сказать, начать с того, что началась у меня с детства. Примерно с 97 года. Мой вот этого Хара, на котором вы сейчас будете ездить, привезла я его с Киченер, это 100 километров отсюда. Купила его же ребенком, как только его отбили от мамы, я его забрала. Он был уже оповожен, мы его заездили. Оповожен. Оповожен. Заездили. Да. Что такое оповожен? Оповожен – это когда жеребенка, лошадь приучают, потихонечку готовят к заездке. Так. Вот. Нихуя не И потом Бывает заедет. жесткая заездка. Это когда взяли лошадь, например, со Большую, степи, да? табуна, допустим, 2 года, 1,5 года. И в один день его и заездили, и повожили, и все-все сделали. Унизили, в общем. Жестко, короче, его тогда. Ну, и все, и он сразу заезженный. Не заезженный. Вот Хар, он такой, вот, да, он был Как зовут маленький. еще раз? Хар, это переводится черный. Черный. Хар, да. Пойдем. Вот есть такая у него привычка. У него смотреть. папа такой был. Да? Чем еще здесь занимаются? Вот люди сюда могут приехать. Что здесь у вас происходит? У меня самое Само главное, место вот здесь вот. само место, вот это именно вот это место, это единственное место, где я занимаюсь детьми-инвалидами. Я Ух ты. занимаюсь ипотерапией. Лошадь, которая занимается ипотерапией, она сейчас ушла на прогулку. Он этим занимается, да? Нет, она сейчас ушла на прогулку, и я на нем веду ипотерапию. У меня есть все необходимое для этого. Не У меня подкованный, я смотрю, не да? подкованный, да. А почему? А потому что они постоянно ходят по земле, да, по степи, по асфальту мы не бегаем, поэтому нам это не нужно. И все это красивенько делают. О, спасибо. Да, потом Я поздоровался. вчера про верблюдов спрашивал, плюются они. А лошади, оказывается, здорово. Ай, красивый какой. Хар. Любопытный. Не, он очень ласковый, хороший. Что стоит удовольствие прокатиться? У нас Ну, приехали люди, едут мимо. приехали лошади. люди. Давайте, хочу прокатиться на лошадке. Сколько стоит? 500 рублей. 500 рублей? 500 рублей, да. Кружок. У нас очень много приезжает туристов, которые, не располагают временем и очень быстренько так торопятся, да. И мы вот катаем их здесь на местности. У нас есть местность такая безопасная, ровная. Мы катаем здесь и взрослых, и детей. И люди, которые записываются заранее, мы, конечно, уходим с ними подальше на маршруты. Да? Сколько длится маршрут по времени? Маршрут длится примерно от часа и до 3 часов. Сколько стоит? От 1000 до 3. Сколько лет ему? Хару 4 года. 4 года. То есть мальчик еще такой. Юный. Уже 5 ему будет. Вот. Считается юный? Да, это вообще считается, когда смотришь лошади в глаза. Если ты себя видишь в глазах лошади, считается, что это молодой конь. Вот посмотрите, видите себя в глазах? Гляжусь в тебя. А если не видите, значит это уже... вижу, кстати, вижу, реально Молодой, видно. молодой. Молодой, видно? Прикольно. И запрыгивайте. Сейчас здесь стремечко. Ух ты! Теперь смотрите, какая леп. И сильно расслабленно тоже нельзя. Я чуть-чуть прям буквально. По кругу. Ну все, отпускаем. Не-не-не, Даем рядышком пинка со мной. и вперед. Не-не, Татьяна со мной пойдет. Ну да. Ну потом можно для картинки, я могу еще Не потом его надо. отпустить. Вот, а давай ты проедешься потом красиво на нем. Давай? Да, это будет правильнее для картинки. Не, правда, серьезно говорю, он ничего не сделает, никуда не побежит. Ребят, он не сделает, я сделаю. Я сейчас насру на себя и все. Эх ты! Я вас Лёнь, сейчас я проведу. Еду в степи, как настоящий калмыцкий всадник. Выйду ночью в поле с конем. Самые такие вот безбашенные походы, это вот, насколько я была в наших походах, это у нас. Да? Да, потому что у нас степь. Выскакиваешь в степь, это здесь где-то что-то неровности какие-то. А вот выскакиваешь в степь и побежали все. Галопом. Галопом? летят. Допустим, да. А вот, допустим, в каждом вот регионе у них свои правила есть. Например, вот в Можайске мы бежим, у нас, допустим, там поля, у них в Москве поля. Мы бежим, с одной стороны поля, с другой стороны леса. И вот тут одна такая тропиночка. И ты не можешь пойти ни влево, ни вправо. Идти А строго здесь все. свобода вообще, да? А есть воля, свобода, да. Танечка, Всё? у меня к тебе большая просьба. Помоги, пожалуйста, ликвидироваться. Молодец. Все. Здесь самое главное, когда садишься, самое главное не застрять. Не застрять, да? Ребят, приезжайте сюда. Таня вам все расскажет, мало расскажет. Она еще и прокатит, покажет и даст вам много интересной информации. По коням, как говорится, и по краю. Поехали.
кажется, в степи мы сами понемногу становимся кочевниками. Катаемся верхом, едим местную еду. Ну, я думаю, что все-таки этого маловато, чтобы стать кочевниками. Думаю, что выглядели и жили они несколько иначе, чем мы. Соглашусь. Поэтому предлагаю пройти в музей кочевых народов и собственными глазами посмотреть, как же жили кочевые племена в Калмыкии. По краю, братцы. Небольшая стычка, говорит, на Монмарте произошла. Наполеон бежит, а в Париж войдет Александр I. Вместе с ним войдет атаман Платов. Вместе с ним войдут и калмыки туда. И вот Федор Глинка, участник той войны, того парада, русский поэт, напишет такие строки. «Я видел, как коня степного на сену пить водил калмык, и в тюлери у часового сиял, как дома, русский штык». А другой поэт, Алексей Эйснер, в своей поэме «Конница» напишет такие строки. «Стучит обозная повозка, в прекрасном Лувре шум и крик, и пред Венерою Милоской застыл задумчиво калмык». Да? Ну, я к тому, что не такие дикари были, да? Что-то вечное и прекрасное было им тоже не чуждо. Да? Вот, ходили, так сказать, по Парижу, гуляли тоже. Да? Александр, так сказать, наше все Пушкин, был частый гость калмыцких степей. Но в его, говорит, кудрявой голове родились такие строки, которые так и называются. «Прощай, любезная калмычка, чуть-чуть назло моих затей, меня похвальная привычка не увлекла среди степей вслед за кибиткою твоей. Твои глаза, конечно, узкие, и плосок нос, и лоб широк. Ты не лепечешь по-французски и шелком не сжимаешь ног, по-английски пред самоваром узором хлеба не крошишь, не восхищаешься Сен-Маром, слегка Шекспира не ценишь, не погружаешься в мечтания, когда нет мысли в голове, не распеваешь ма, до, ве, галоп не прыгаешь в собрание, что нужды? Ровно полчаса, пока коней мне запрягали, мне ум и сердце занимали твой взор и дикая краса». Друзья, не все ли одно и то же? Забыться праздную душой в блестящей зале, в модной ложе или в кибитке кочевой, напишет Александр Сергеевич. Так, ну теперь я доволен. Немного себя уже почувствовал настоящим калмыцким всадником. Почему только немного? Хочешь получше вжиться в роль? Так, ты меня пугаешь, подожди. Что нужно будет сделать? Юрту поставить, лошадь оседлать? Юрта для нас готова. Пойдем посмотрим. Ух ты. Сегодня переночуем здесь. Лёнь, Ну вот каждому по такой чудесной юрте. Смотри. Кстати, тепло здесь. Дверь только низковатая. Теперь предлагаю пойти и поучаствовать в приготовлении ужина. Отличная идея. Что готовить будем? Ну, конечно же, калмыцкое национальное блюдо. И сегодня это семджин. Баранья печень, жареная в бараньем жире. Боже мой. Мне кажется, для такого блюда желудок-то нужен. Настоящий, калмыцкий. Блюдо далеко не диетическое. Мне тоже так кажется, особенно если все это запивать калмыцким национальным чаем, в который добавляют молоко и сливочное масло. Надо пробовать все равно. Вперед, маэстро. Да. Итак, Леша, рассказывай, что будем готовить? Отрезаем маленький кусочек печенки. Баранья печенка. Баранья печенка. Сюда ложим чуть-чуть, совсем чуть-чуть соли и чуть-чуть поперчим. Перевернули, поперчили. Да, маленький заворот. И прям по этому же краю вот так вот и отрезаем. Все. Вот у нас первый кусочек готов. Рулетик такой. Да, и вот так вот ложим. Здесь вот юрты вы же сдаете людям, правильно? Да. Что стоит? Туристы. Юрты от 3500. 3500 Да, в сутки. да. 2 человека. Да, да. Да? Вот, да. И все зависит от сезона. То есть выходные подороже, а так вот в среднем вот такая. Но есть какое-то название у этого места. Да, это калмыцкий дворик, Сансара называется. А зимой, как вы в юртах живут люди? Приезжают зимой? Ну да, юрты с теплым полом. Там отапливается и юрта сама, и рядышком пристроечка. В этой пристройке душ, туалет и рукомойник. Я слышу, как она пошла. Вот основное блюдо это блюдо кочевников. Вот оно подается дорогим гостям издалека прибыли. Подается в центр, но Никто его не ест. Не смотри на меня. есть будет Сергей, вот, а Опять я.
самое главное, это съесть глаз барана. Это я понял уже. Кто ест один глаз, то обязательно съедает и второй глаз. Ну, что у меня это получилось вот так. Ну и как? Глаз как глаз. Да? Как будто, Это был как левый. будто каждый день их ешь. Всю жизнь хотел услышать то самое пение. Это домбра, нет? Это домбра. Домбра? Но самое главное, вот я должен войти в состояние. Каждый вдох это вот зевота должна быть. Вот это вот, она такая трансовая музыка. Аккорд там звучит. Да. Вы музыкально образованный человек. Вот эпос, это калмыцкий эпос Джангар, изначально древнее драгоценное время, когда на свете не было религий, вот начинается это все. А почему именно такой формат пения? То есть это какое-то устрашающее что-то? Или Не, это формат пения такой, значит, Вибрация? это техника. техника, да? Это техника, которая позволяет сутками исполнять. В двух словах, о чем? О древнем государстве, о правителе Джангаре. То есть вот Джангаре это древнее такое государство. История, как его построили, каким образом, в чем секрет строительства государства, какие основные принципы. Все это огромное количество людей, чтобы могли в мире согласии жить, построить такое общее, такое, значит, государство, где нет голодной собаки, где нет сиротливого человека, где существует справедливость и равноправие. Рай. Да, О коммунизме пели давным-давно. правильно. Я вот и говорю, А вот где-то учатся этому? Или это только это народ, домашняя такая история? я из рода сказителей. Вот это гортанное пение, вот у русских есть слово в русском языке чревовещание. То есть это техника глубокого дыхания и глубокого такого звукоизвлечения. Например, Николай Васильевич Гоголь в черновых своих записях записал, оказывается, о калмыках, что калмыки, великие охотники до слушания, могут 4-5 дней кряду слушать свои сказания, собираясь в большом количестве. И в процессе слушания многие вскакивают с мест, бросая шапкой озимь, выкрикивают непонятный возглас. Это такое трансовое состояние эмоциональное, потому что эпос – древнейшие стихи. Седлание лошадей, битвы, там, значит, всякие поединки. Это очень древние стихи. На каком языке исполняют? На калмыцком, монгольский язык. Ну, допустим, чтобы на русском языке образно, когда по тревоге они, значит, седлают лошадей, Джангар дает команду. 90-тысячный табун его отборный угоняет чужеземец а-ля Монхля. Вот в этой песне воспевается храбрость и мужество этого врага. Вот, допустим, вот смотреть, вот сцена седлания лошади, украшенные серебром уздечки, подобно аркану бросали богатыри, и лошади, почувствовав тревогу, подставляли головы где-то под эти уздечки, например, вот, да. И стиснутые сверху 4 вот эти клыка у лошади со скрежетом раздвигая, вдевали удила. И на крупе, красивом крупе лошади, положив черное монолитное седло, натянули подпруги так, чтобы 4 года не шелохнулось. Лошадь втянул желудок до позвоночника и значит, смело в одну шкуру, когда тянут подпругу в одну сторону. Я создал 72 складки, противоположно стремно, наклоняясь, качаясь, рисовал пыли рисунки. И до ясности выразились, когда вот подтягивают, конь втягивает, до ясности выразились жилы на задних ногах лошади. Там, ну, вот такие очень уникальные стихи, древнейшие стихи. И все в рифме, например. В рифме? Да, все одно слово забыл, все ломается. Например.
zamdında şilte zamdın koluna dıgdında Ergen şartu gidek dalan tutkalında Endirman han sağan olayın davutlu çamurundara Arsar ve hayar ulen devsin dara Горловое пение, которое мы сейчас слышали, встречается достаточно редко. Кроме калмыкии, оно есть у тувинцев, монголов, тибетцев и еще у нескольких народов. Звук настолько необычный и даже неземной, что в экранизации романа «Дюна» режиссер Дени Вильнев использовал такой вокал для гимна императорской армии. Атмосфера мира, абсолютно не похожего на наш, была передана отлично. Друзья, Калмыкия, конечно, не другая планета, и атмосфера здесь куда более приветливая. Но культура этих мест максимально отличается от соседних регионов. В городе это не сильно заметно, а вот степь поражает своей самобытностью. Здесь очень своеобразно, и, наверное, такой отдых не для всех. И местная кухня, кстати, тоже. Зато ночь в юрте и прохладное степное утро с пиалой горячего маслянистого калмыцкого чая – это то, что вы точно никогда не забудете. И еще долго будете рассказывать об этом друзьям. По краю. Мы пишем, Лен, что-то, да? Конечно. Ну вот поэтому девчонки красивые и мужчины такие все. Эх, поджары. Ну, типа меня. Они используют такой пакетик, знаете, да? Вот, поэтому мы называем этот пакетик «пыль китайских дорог». Да, мы его не признаем за калмыцкий чай. А настоящий калмыцкий чай надо готовить из такого настоящего грузинского чая. А настоящий грузинский чай выращивают в настоящем Краснодарском крае. Ну, чтобы знать, где покупать, да, его. Ну, мы срем. Там лечится все. Хоп, вместо ножика телефон. Мозг мартышки ел, но бараний глаз ни разу. Выпьем. Полет шмеля, да?